Подождите. Ангелина, достаточно. Отходим. Вау. Отходим. Ангелина, еще досочку кинь. Отходим. Отходи. Ангелина. Это все. Это больше. Все. Еще немножко. Это последнее. Все. Снимай быстро и все. Заканчиваем. Потому что дыма много. Ангелина, подхвати еще. Подхвати. Вау. Это все последнее. Да, все. Ангелина, еще... Ростик, ты мне лезь. Все. Надышался? Мы это тушим. А ну можете это... Внутри вот так вот. Прикольно. Светится все. Не, постойте, можете палочку там пошарудить? Все. Потому что дым везде пошел в дома. Тушим. Да. Посмотрите, какой дым тут. А, нет, тут. Ну, все. Все.